Ой, ползет, что купила. Приползла. Здравствуйте, мои дорогие. Доброго времени суток. Фу. Примчалась. Притащилась из магазинчика и буду вам показывать, что купила. На улице метет, снег, ветер. Сегодня очень сильный ветер, до 11 метров в секунду. Вот сейчас буквально через час начнется усиление. Сейчас-то с крыши вот так вот прямо задувает. Начнем нынче с моего рюкзачка. Встретила соседку Дашку. Она говорит, что-то так салатика какого-то хочется. Я говорю, наверное, из крабовых палочек она говорит. Ага, я говорю, пошли за крабовыми палочками. Вот пошли за крабовыми палочками. Я купила крабовое мясо, русское море. Она мне посоветовала, говорит, я его всегда беру, мне нравится. А я все как-то вичи брала. Ну, а может, я это и брала, не знаю. Ну, попробую. Хочу сделать без риса в этот раз. Такой сочненький, с огурчиком, со свежим, с яблочком, может быть. Так, майонез для салатика. Это я взяла Магнит. Майонез по 94, по-моему. В Петровском была. Так, это фиски прикупила со шпинатом. Удочку у нее нет. Она у меня раньше ела только, который в желе. А сейчас ей понравилось в соусе. А в соусе только теперь сейчас, по-моему, индейка с беконом в соусе. Надо в ленту зайти. Там, по-моему, в соусе должно быть больше видов. Так, хлебушек. Это у меня этот, скажите, я скажу, Петровский. Вчерашний хлеб взяла с хорошей скидкой. 52 рубля. Вместо 104. Что, он хороший, корочка плотная, а сам он мягонький. Нормально. Отлично. Лук зеленый Петровский, 84 рубля. Дальше. Литр молока. Молоко вчерашнее, в Петровском оно по 49 рублей. А так оно стоит под сотню где-то. 84, по-моему. Да. Молочко. Молочко 2,5. Ну и хорошо, ладно. Что еще? И еще я в Петровском взяла окуня красного. По 389, что ли. Или 399. Ну, короче, не суть. Окунек. Такой хорошенький, яркий, красненький. Выбирала, чтобы на нем не было в мясе никаких вкраплений, точек. Я вам рассказывала, да, что если увидите где-нибудь на мясе такое точечку, как со спичечную головку, такую коричневую, то эту рыбу не брать. Это место поражения ее этим морским червем. Он такой прозрачный, что его потом в рыбе-то и не видно. Так, 3 штучки взяла. 2 пожарю, а 1 добавлю в уху. Там у меня есть головы форели, хребты форели. К ним добавлю. Так, следующий пакетик. Опа! Тяжело несла. Еще 5-литруха воды, как обычно. Хотела купить тесто. У меня же рыба есть, лещ еще. Рыбник спечь. Так что-то думаю, что я буду возиться. Взяла вчерашний вот такой пирожок. 50% скидка на вчерашнюю выпечку. Он хороший, мягкий. Он стоил 167 рублей. Я взяла его за 84. Вчера я чай ни с чем не пила. У меня вчера был бездесертный день. Сегодня попью чайка. Так, яйца по 98, минус 30%. Вот и считайте. Беленькие, нормальные. Такой средней величины, хорошие яйца.
Это магнит. Пакеты для мусора. Магнит. По 39 рублей берут. Они, конечно, слабоватенькие, но нормально. Так, на ужин я себе взяла сегодня стейк свиной. Акция 199 рублей, желтый ценник. И еще минус 30%. Считайте. 400 грамм. У него 23 марта, уже буквально через 3 дня, через 4, да, закончится дата реализации, срок годности. Вот поэтому скидочка. А так он еще нормальный. Очень хорошо. Огурчик для салата по 100... Ой, по 135 огурцы гладкие. Что, хорошие огурцы. Нормально. Мандаринков взяла по 189. Такие мандаринчики. Тонкокорые. Бахилы. Купила для бассейна. 15 штук сразу взяла. Отлично. Кстати, я в бассейне заметила, что далеко не все одевают сменную обувь или бахилы. Представляете? Интересно. Интересно, почему они так проходят и почему их не ругают. Так, и в магнит зашла. Ой, я так захотела гранатового сока. Вы знаете, у меня прямо... Ну, думаю, если я так его захотела, видимо, знаете что, организм витаминов-то просит. Весна же все-таки, как-никак, несмотря на погоду. Биологические часы-то работают. Я вот прямо не могла. А я же еще голодная в магазин-то пошла. Я кровь ходила, сдавала. Нельзя ходить голодным в магазин, если честно. Вообще нельзя. И я так пить хочу. И вот я сейчас вот этот сок за ваше здоровье выпью таким прям залпом. Какой же он вкусный. Обычный магнитский. Я понимаю, что здесь, конечно, не не натуральный гранат. Там, ну, имеется в виду, он и разбавленный, и песок сахарный добавлен. Но вот бывает, купишь этот гранатовый сок, он какой-то то ли с горчинкой, то ли что. Этот очень вкусный, мне очень нравится. Ой, с каким удовольствием. Персик начинается. Начинается персик. И знаете, что еще я сделаю сейчас? Я еще вместе с вами попробую мандарину. У меня сейчас мама в поликлинике. Интересно, уже освободилась или еще нет? А вот папа-то пойдет, у него на 14:20. В город надо ехать в поликлинику. Видите, такие мандариночки? Кожица у них тоненькая. Я вижу, что тоненькая. И это вот папа-то попадет как раз под эту самую, под самый сильный ветер. Вон, видите, какая кожица тоненькая? Сейчас посмотрим, какие они на вкус. Сейчас я позавтракаю, хотя это уже будет не завтрак, а почти обед, уже потому что 12:21. Ой, ну я посмотрела, я видео тут одно из последних, где я эту селедку-то готовлю. Господи, все дни перепутала. Все дни перепутала. С чего я взяла, что в понедельник, четверг? А потому что, знаете, что я думала о четверге, что я сегодня-то среда, я не пошла в бассейн. А это самое, а у меня в мысли было, что я пойду в четверг. Вот у меня он и засел. Угу. Отличные мандарины. И тонкокорые, они без косточек. Угу. Косточек нет.
Ни одной. Я не выспалась. Вот если бы я не пошла по магазинам после поликлиники, то я бы дома была. Знаете, во сколько? Где-то без 15, без 10, 11. Что меня понесло? А понесло меня вот из-за чего. Из-за бахил. У меня закончились бахилы. И мне нужно было зайти в аптеку. Аптека у нас как раз при Петровском. Это Вита. Поэтому все получилось так, как получилось, понимаете? Ну ладно, чего? Ой, кушать тоже что-то надо, господи. Поспать, что ли? Погода-то такая, знаете. А вот сейчас метель закончилась, и идет такой медленный снежок. Ветер такой порывистый, ураганистый. Так, ладненько. Сейчас я подумаю, какой я сделаю салатик. Точно я рис... Или, может быть, с рисом все-таки сделать. И пускай он у меня будет как гарнир, шницелят. Ой, вот эти вот стейки-то я пожарю. Да, я сейчас их отобью немножко. Хотя стейк-то можно и не отбивать. Посмотрю. В общем, посмотрю. Это я не сейчас буду делать, это я буду делать вечером. Сейчас я уже съела мандаринку, выпила стакан сока, и, если честно, я и наелась. Я больше есть-то не хочу. Вот. Да, персичек. Ой, надо кастрюлю на место поставить. Все, что-то надо, а встать-то не могу, и ничего не могу сделать. Здравствуйте. Проходите, хвастайте. Вот не хватает мне шкафов для больших кастрюль. Постельку надо твою уже опять чистить. Да, девочка маленькая? Да, маленькая девочка. Лисонька. Вот какая красивая. Лиса. Вот какая красивая. Персик, а ты? А ты, Персик? И я, скажи, красивый. Ой, а ему-то надо скорее об телефон потереться. Упитыш. Да. Персенька. Скажи, до свидания, ребят. Все, друзья, пока. Я пошла делами заниматься. Пока на улице вот так. Снег закончился. Снега много, он такой липкий, так хочется снеговика построить. Вот здесь вот. У нас вот здесь вот собаки не ходят, не писают, не какают. Вон туда бы забраться. Я снежок слепила, кинула. Ну все, всем пока.